Специалисты создали подушку против храпа. Храп является проблемой для многих людей. Поэтому была разработана специальная подушка Motion Pillow. Подробно о ней рассказывает Mattress Clarity. Подушка включает в себя две части. Первой является сама подушка, а второй – система движения. Технология позволяет определить моменты, в которые человек начинает храпеть. Как только это происходит, на подушку направляется сигнал, который вызывает накачивание подушки воздухом. Таким образом изменяется положение головы, и человек перестает храпеть. Подушка была проверена в клинических испытаниях. В 90% случаев храп действительно прекращался. Отмечается, что храп вызывает сужение дыхательных путей. Это зависит от разных факторов, одним из которых является положение головы. Примечательно, что подушка настраивается индивидуально на пользователя. Таким образом, если партнер начинает храпеть, подушка владельца не ошибется и не сработает.